Всем привет! Сегодня у меня 150-й прадик на полную замену масла в коробке. Вообще люблю обслуживать Land Cruiser, все удобно, все доступно. Первым делом сливаю масло, снимаю поддон, откручиваю фильтр, имейте в виду, что польется приличное количество масла. Замываю очистителем гидроблок, замываю поддон, отмываю магниты. Так все получилось. Устанавливаю новый фильтр. Устанавливаю поддон с новой прокладкой, далее заправляю станцией масла, запускаю двигатель, начинаю замену. Получилось в целом неплохо, с учетом того, что количество масла ограничено. Далее выставляю уровень, в данном случае требуется еще немного добавить, доливаю масло, уровень есть, заворачиваю пробку. Теперь осталось навести красоту, все замываю, продуваю воздухом. На этом все, автомобиль готов. Буду рад подписке.